Сняли рейку на Таурешке. Появился вот такой звук при повороте, да, такой вот типа скрип. Звук идет, вот, по-моему, отсюда с редуктора, с этого. Вот здесь вот много было ржавчины, хотя пыльники вроде целые. Ну, теперь будем перебирать, смотреть. Сейчас разберем, посмотрим, надо ли шлифовать, там что-то менять. Так вроде особо стуков не было. Рейка, что у нас тут? ZF? ZF. Где ты напишешь ZF? Где-то тут на корпусе прям было. Вот видишь, ZF. Надо в Германии. ZF.